с рюкзачком, с рюкзачком, с рюкзачком. Вышел с рюкзачком, такой весь. Умирает, все, умирает уже. Старый дедушка. С рюкзачком. С рюкзачком. Я вышел с рюкзачком. Ну что вот здесь? Ну вот моя старая стоянка, да. Старая стоянка здесь вот моя. Какая стоянка? Да не стоянка даже, а просто здесь костер жгу обычно. Вот, смотрите, если кому интересно. Интересно, да? Вот он. В этом году я ни разу здесь не жег костер. Вообще ни разу. И вот первый раз за 2019 и зиму 2018 я сюда пришел и вот с трекинговыми палками, с рюкзаком небольшим, с моим градиентом. Что, дошел сюда, немножко прогулялся. И вот есть у меня желание, взял топор, есть желание здесь развести костер сегодня, подышать этим дымом. Туда дальше у меня находится мой старый, совсем старый. Я там пару раз. Старый кострищ, вернее, не костер, а кострищ. Если сюда пройтись, прогуляться, можно посмотреть, что от него осталось. Вот где тут у меня моя стоянка-то была. То есть мой костер. Вот тут дырища какая страшная. Вот кто-то тут копает дыры, чтобы люди падали, наверное, туда, не знаю. Так. Такое ощущение, что все еще под снегом. Значит, я не найду костра. А, вот здесь немного. Вот здесь я сжег костер. Брал в округе дрова. Лежал на пенке. Помню, еще с лыжами. Вон мой рюкзачок стоит. С палками, видно его немножко оранжевый. Правильно, я купил оранжевый рюкзак. Нравится мне этот цвет, он был намного оранжевый. Назывался цвет кирпичный. Вот, я не захотел ни синего, никакого другого. Ни черного, ни зеленого. Правда, у них выбор-то был небольшой. Вот оранжевый, конечно, мне больше всего понравился. Вон дрова, кстати, тут есть. Вот я, наверное, эти дровишки сейчас попробую себе заготовить. Такие всякие разные дровишки позаготавливаю. И вот. Сыроватые немножко. Немножко сыроватые. Ну что поделаешь. Надеюсь, разгорится. Что-то берез я не встретил, чтобы кору взять. Придется обходиться какими-нибудь способами разжигания. Буду уже костер снимать. Ну вот, и покажу, конечно, свой ИРП. Мой личный РП, который я сегодня собрал с утра. Развел я костерок. Долго разводил. Тяжело. Наколол. Немножко дров нашел, более-менее сухие. Взял, расколол еще тоньше эту полежку. И стал уже буратину делать. Стругал. Потихоньку разгорелось. А вот немножко помучился. Но в целом мне удалось его развести. Я счастлив, я победил. Здесь всегда ветер обычно идет в сторону моего сидения. Мне удается вот тут, где я сижу, как раз сюда и дым фигачит. Расходится костерочек. Теплый. Сейчас верхние уже начнут заниматься дровишки. Да, ну здорово. Ну что, у меня сегодня с собой тут РП, как я его называю, да? О, все упаковано вот в эти вот пакеты из-под мюсли. Раз пакет, два пакета. Что у нас тут? Что я делаю? Я варю котлету прям в бойле.
У меня еще с собой есть гречка. Вот в этом пакете гречка. Сейчас сварю котлетину и буду с гречкой есть. А потом уже сварю кофе. Придется варить прямо в этой кастрюльке. Вот, как всегда, со мной моя любимая ложка-вилка титановая. О. Птички поют. Слышно. Костер разгорелся отлично. Дров я еще подкинул. Слушаю, как птички поют. Антуражно сидеть еще. Снег не стаял весь. И, конечно, очень антуражно. О. Сегодня дегустируем АРП. Каша гречневая с мясом. От производителя Стикис-Накис. Это туристический производитель. Производит специально продукты питания для разных сумасшедших crazy people, которые вот ходят по лесам. Им надо именно в лесу что-нибудь наесться. Дома они не могут просто так покушать, так ходят в лес для этого. Вот специально для них. Компания чуть не упал. Все. Компания Стикис-Накис производит вот такую вот пищу. Да, вот огромные куски мяса, гречневая каша, все это выглядит аппетитно. Сейчас будем пробовать. Да, как водится у экстремалов, выживальщиков, надо обязательно теперь все это попробовать, как это на вкус. Ой, вот если бы еще не дым от костра, то было бы вообще исключительно хорошо. Итак, приятного аппетита. Все экстремалы выживальщики завидуйте мне. Никто не ел такое вкусное РП никогда в жизни. И вряд ли поест. Потому что это эксклюзив. Его теперь не купишь нигде. Ни в одном магазине ни за какие деньги. Только здесь и только сейчас. Только вот дымище жуткий. Ой, дымище прям как раз мне в меня. Ой, ладно. Выключу камеру и поем. Не взял сегодня треногу. Встал спиной к костру. Погрею поясницу. Блаженство. Вместо того, чтобы глотать уедливый дым. Едкий. Надоедливый. Уедливый получился. Костер потихоньку прогорает. Еще немножко подложил дров. Но это уже остатки. Занялись дрова, которые лежали под снегом всю зиму. От жара костра. Тем временем приготовилось кофе. Вот оно. Кофе. Сейчас его попью с зефиркой и булочкой. Вот у нас булочка, зефирка. Кофе готов. Всем приятного аппетита. Черный хороший молотый колумбийский кофе. Это тоже ЭРП. Производителя компании Стикис-Накис специально для этого выхода произвела и доставила по точному адресу. Все. Сейчас будем дегустировать, пробовать.
Кофе исключительный просто. 10 из 10. Ну, зефирку попробую уже чуть позже, чтобы не сильно завидовали мне товарищи, которые будут это смотреть. А то вдруг раззавидуются, забросают комментариями. Ладно, и с хорошими. Вдруг неожиданно выглянуло солнышко. И стало все гораздо интересней. Костер догорает. Я собираюсь уходить. На небе синие просветы. Можно сказать всем пока-пока. До новых встреч. Ой.